регулярно мы ездили, я не знаю, как сейчас, наверняка тоже, но мы ездили в Одессу, 3 часа до моря, прыгнул в дизель-поезд и там. И, конечно, я скучаю по Одессе. И, конечно, я встречаюсь с одесситами. Как ни странно, это происходит в Москве. Но иногда все-таки и в Одессе. И вот такая песенка, которая называется... Я надеюсь, немножко скучаю за Одессой. Аб выпить водки, аб сходить налево, аб чем еще поговорить поэтам, аб чайкам покрошить немного хлеба. В Аркадии, прощаясь с этим летом, до Дидрихсона съездим на трамвае, пешком обратно к центру под Торговой. Не будем плакать об ушедшем рае, но и не станем ждать с улыбкой новой. Одесса, дивная Одесса, Одесса, милая моя. По старым адресам другие люди, на греческой все вообще иначе. Присядем на приморском, как мы любим. Нет, я не плачу, никогда не плачу. И на привоз, ну да, от малокровья, где я еще куплю такое сало? У Ривы взять наливку для здоровья, у Ганны сельдерей, чтоб все стояло. Одесса, дивная Одесса, Одесса, милая моя. Не торопясь, дойдем до Льва Толстого. Он был в Одессе дважды, мне сказали. 2 раза, первый и последний. А кстати, что такого, скажите, он сделал, чтобы аж площадь им назвали, а? И больше ничего уже не надо. Душа в объятиях местного астрала. Летит, летит вечерняя прохлада на лонжерон с далекого Урала. Одесса, дивная Одесса, Одесса, милая моя. Одесса, дивная Одесса, Одесса, родина моя. Тут недавно в Обнинске, 100 километров от Москвы, в Обнинске был небольшой фестиваль. Вернее, они хотели организовать фестиваль редко исполняемых авторов. И, значит, мне позвонила наша приятельница и говорит: «Олег, ты представляешь, там нашлись 2 девочки, которые будут петь твою песню». А мне это стало... Каждому ж хочется, правда? Вот. А я, конечно, не удержался и написал такой ответ, такой очень такой бардовский ответ. Меня вписали в каталог, я редко исполняемый. Работал, жил, писал, вел блог, на первый взгляд вменяемый. Придумал песен штук 100, но говорили часто мне, что в них ирония толста, что юмор слаб, что счастья нет. Вторичный рифмы, слог уныл и скуден мой тезаурус. Пиши, к примеру, слоганы и не трепи, мол, занавес. Ну что мне с ними биться и тереть про муки творчества? А у меня аж амбиции, мне славы, гады, хочется. Гастроли, браво, полный зал, я идол поколения. Короче, сам себя вписал в непонятые гении. Будь это все давным-давно, мне бы эта мысль понравилась. Но песни таки да, и значит, сменим правила.
хоть в стенку головой стучи, не нужно мое творчество, чужих шедевров тысячи, их и желает общество. Я свой плейлист забуду весь, откину как сандалии, как здорово, что все мы здесь сегодня и так далее.